Привет, люди. Надеюсь, чат работает. Опять вот застрял. И я не бачу. Александра Сумова. Привет им. Привет, Никита. Да, такие. Нет, это не зацепило на видео. Сидевик, ты пришел. Не было такого на этом канале. Александр купил на улице Житомирская область. Нюхаешь, не? А что конкретно нюхаешь? Поляница оказать надо. Не... Азс. Так не делай. Все, я додивился до конца. Последняя серия моей геройской академии. седьмой сезон. Всемый сезон, первая серия. это еще не последняя. Це, ну, к сожалению, больше не вышло. Спасибо, Андрей, за поддержку. закончилась Это прекрасная А есть следующая серия. Нифига себе, поки я э, уже вышло несколько с... Поки я продвинулся все всем сезону шесть, то в седьмом сезоне уже вышло пять серий. Нифига себе. Блатной болтушка. Да не, я нифига не блатной. Нихера не блатный. Я такие довольный, что я могу дивиться дальше. Нет, никого не, не, не я не гипнотизирую. Житомирская область. Да, я буквально живу в эфире, Андрей. Не знаю, Денис. Питомская область. Класс. Все, точнее. Катерина, привет. Да, машина отдыхает. Мои же соседи, да. Но у нас, слава богу, тиховато пока что. Да, машину вчера починили, и, скажем так, она пока что отдыхает. Завтра опять едем в путь. Карас. карась. Точно карась. Молодец, счастливые пути. Спасибо, удачи на Спасибо, спасибо, Катя, за такие хорошие, теплые слова. Хай они распространятся на всех людей, которые меня дивляться и не только. Почему ты нервничаешь? Не знаю, Евгений, нервный человек, я. А лки у меня. Я безработный, Евгений. Работа для лохов, короче. А я классный. Нет, Дмитрий. Так странно, що ніхто не пише про те, що я безробітний. Наверно, що чат заклінив. заклинил. Крисавчик, спасибо, Дмитрий. Да. И я этому очень рад, что они завидуют все. Сколько? Маленькие курочки. Какие маленькие. Я люди так погнали в новую трансляцию.